Здравствуйте, Евгения. Здравствуйте. Евгения, вы сейчас сегодня с Ириной, и вы тоже расстроены. Наверное, может быть, уровень немножко. Что такое? Почему такой груз? Все-таки вы сегодня очередную медаль вы выиграли на чемпионате России. Ну, медаль-то выиграла, результатом недовольна. Надеялась, что к чемпионату России все-таки соберу все в кучу. У меня с техникой сейчас немножко разлад, потому что была травма. Ну, достаточно серьезная, долго я ее лечила, и до сих пор она еще дает о себе знать. И из-за этого немножко в технике, проблемки. Из-за этого, думаю, такой слабый результат. Но надеялась, что соберу к России, но не получилось. Будем работать к лету. Два таких сезона не очень удачных, на мой взгляд. Надеюсь, что это будет стимулом для меня. Ну, может, как раз к лету и определится ваша судьба по этого, конечно, не хватает, потому что мотивации не хватает. Потому что я чемпионкой России я уже была, это не сильно мотивирует. Конечно, хочется становиться чемпионкой из раза в раз, но хотелось бы выезжать тоже куда-то. А вы успели до этих выезжать на заграничные старты? Или вы так не успели, когда вы уже пришли в тот момент, по-моему, вы... Я же как раз в бобслее только вернулась, да? И нас сразу отстранили. То есть вам не повезло в этом плане? Нас отстранили. Нет. Получается, я выиграла после этого 3 чемпионата России подряд, 3 международных старта, по сути, я пропустила. Ясно. А в бобслее-то не хотите возвращаться? Да нет, конечно. Вы же видите, что там происходит. Там не намного лучше ситуация, чем сейчас. То есть, можно сказать, все-таки будем лучше в легкоатлетике до конца и все-таки надеемся, что в легкоатлетике какая-то будет перспектива, да? В легкоатлетике у нас хотя бы спортивные принципы, а в бобслее там все по решению тренерского совета. Мне такая ситуация не очень устраивает. То есть, как было при Людерсе, так оказалось сейчас, да? То есть какая-то... Да, вот даже не знаю, когда лучше было. И при Людерсе не очень. При Зубкове, оказывается, тоже как-то, непонятно. Поэтому... Ясно. Не могу комментировать. То есть, в легкоатлетике вы все-таки более-менее спортивный принцип все-таки торжествует. Ну, конечно, в легкой атлетике, если ты выигрываешь, уже тяжело тебя куда-то не взять на соревнования. То есть могу сказать, что все-таки в легкой атлетике, что у нас все-таки, хоть говорит, ругает федерацию, но федерация старается и соблюдать спортивный принцип. Здесь нет никаких потайных игр, да? Вот это есть, наверное, какие-то потайные игры, у всех, но они не так заметны. Если ты выигрываешь, то тебя уже явно не отстегнут. Ясно. То есть это все-таки какой-то плюс. Выигрываешь, будешь на голову сильнее всех и будешь ездить, отбираться, если нас, конечно, допустим. Ясно. Ну, желаю вам успехов. Держитесь, будете отдыхать немножко, наверное, отдохнете? Да, особо отдыхать не планирую, потому что не сильно устала за зимний сезон. То есть тренировки будут, сборы? Ну да, может быть, дней 5 отдохну, съездить. Сборы будете где? Будете готовить сборы где? В Москве? Пока еще не знаю, смотря что по России, какая программа будет у нас по сборам. Если будет возможность готовиться в Португалии, в Сочи, буду, конечно, выезжать, потому что в Москве готовиться невозможно, в Москве очень тяжело. Ясно. Ну да, что мне остается? Вам пожелать просто немножко счастливого отдыха, да, все-таки заслужите отдых немножко. И с новыми силами начать подготовку к летнему сезону, ну и летом уже действительно и получить, чтобы норматив, и самое главное, получить наконец-то долгожданный, уже сколько лет допуск, чтобы вернуться, на международную арену, вот именно почувствовать вкус международной арены. Спасибо огромное. Спасибо большое, удачи. Спасибо.